Всем привет! Вы на моем канале, меня зовут Алиса, показываем мы интерьеры, которые мы делаем для перепродажи или для аренды. То есть у нас все квартиры, и не только квартиры, это инвестиционные проекты. Сегодня я вам покажу одну из наших квартир, которую мы закончили в очередной раз на Печерске, канал Печерская Вэжа. У нас не так много квартир осталось, у нас получается это уже была а какая она была? Боже, я уже забыла. Мы уже раз, два, три, четыре, пять продали. Нет, четыре продали, две сдали. Вот, у нас еще осталось три квартиры. Одна из них вот эта. И она будет выставляться на продажу. Поэтому не знаю, когда выйдет видео, потому что у нас все с этим сложно. Но пока она актуальна, наши объекты очень быстро покупаются. Предыдущую синюю, ну, с голубым диванчиком, если вы помните, ее уже купили буквально пару дней назад. Все предыдущие квартиры, что я показывала, мы тоже уже продали. Поэтому на это сейчас. А кто хочет, может купить. Сейчас я вам проведу краткий видеообзор. Не, он не будет краткий. Не будет краткий видеообзор, потому что квартира очень большая, очень много деталей. Но, но вам много добавили в эту квартиру, поэтому придется смотреть вам долго. Пока у меня памяти хватит на телефон записать видео. Итак, сегодня я опять взяла лазерную рулетку, чтобы вам показать размеры, потому что многие спрашивают, что, где, сколько, как. И начнем с того, что площадь этой квартиры 73,5 5 квадратных метров. Uh, у нас была полностью переделана планировка. Вообще от застройщика это идет uh, как бы однокомнатная квартира, ну, то есть односпальная. То есть отдельно спальня, кухня-гостиная, один санузел и одна гардеробная. Мы переделали ее вообще полностью под ноль. Uh, мы сделали кухню-гостиную. Мы выделили зону кабинет. Аля, может быть детская, может быть гостевая спальня. Uh, также к этой зоне у нас примыкает на входе гардероб. И плюс у нас есть гостевой санузел с постирочной. Отдельно идет блоком хозяйская спальня. В хозяйской спальне есть свой санузел с ванной и гардеробная комната. Все. А, начинаем с кухни. Показываю размеры. Для этого взяла рулетку. Так. У нас получается... Боже, эро выдает. А, 2,70 длина. А, это именно зона вот этой части там, где у нас находится кухонная мебель. Гостиную мы сейчас сюда не добавляем. И этот размер у нас 2,30. Довольно-таки компактный. До этого, когда я проектировала эту зону на чертеже, я сейчас проект добавлю, вы будете смотреть картинку. Мне казалось, что вот эта часть будет узковато. А на данный момент она 1,3, практически 1,4 метра. Очень комфортно. Тут спокойно может работать два человека. Допустим, кто-то мыть посуду или готовить. Дополнительно мы сделали вот такую зону с небольшой столешницей, куда можно добавить кофемашину поставить. Или поставить, не знаю, соковыжималку. Что угодно можно сюда поставить. Даже нарезать что-либо. Вот такие вот габариты у нас получились в кухне. Как обычно, заднюю часть мы выделили темным. Чтобы это не смотрелось туннелем таким, мы выделили темным деревом. Это ДСП. ДСП у нас такой же, как и корпус. Боже, где он открывается у нас вот тут. Частично у нас тут есть что-то на пуше. Что-то на захвате, а что-то с профилем гола. Допустим, вот как холодильник. Это профиль голая, расположение э, вертикально. Есть также профиля гола, которое расположение горизонтальное, у нас его тут нет. Это абсолютно два разных профиля. Мы сюда, чтобы не ставить профиль, не делать черную линию, мы просто добавили маленькую черную ручку э, для посудомой... посудомойки. Посудомойка Bosch вообще у нас вся техника Bosch, кроме э, духовки и микроволновки, которую мы, как обычно, ставим в А также у нас еще вытяжка не Bosch. Все остальная техника в квартире Bosch. А, обратите внимание, в этих квартирах у нас добавилась вот такая вот столешница. Почему мы ее добавили? А, вот этот бюджет квартиры, он будет процентов так на 20 дороже, чем предыдущие наши квартиры продаваться. И мы решили что-то улучшить в плане того, чтобы было людям за что платить. Да? Когда приходит человек, у него столешница ДСП, и такой уже бюджет свыше 200 тысяч, мне кажется, тут возникает вопрос, почему вы не поставили камень или искусственный камень. И мы решили не сэкономить и поставить в этой квартире искусственный камень, который переходит столешница в раковину. Она изготавливалась полностью на заказ. Вот она снизу тоже идет. И у нас такие же столешницы, они и в санузлах, то есть в гостевом санузле и в хозяйском санузле. Также мы добавили сюда смеситель. Смеситель, смеситель с питьевым краником. Вот он идет дополнительно вот здесь его видно. То есть это будет на воду, на обычную. Также он достается, можно спокойно помыть. И вот эта вот часть он сейчас не работает, просто туда надо вниз подключить фильтр обратного осмоса. И у вас будет идти с вот этого краника питьевая вода. Также в этой квартире, кстати, у нас вообще заложено, сделаны закладные под монтаж огромной фильтровой системы. Там можно с ступенчатой там с минерализацией, чем хотите. Но я вам сейчас позже покажу в постирочной. По кухне. Плитка, кстати, это Польша. Название сейчас я добавлю снизу. Можете заказывать. Такая плитка есть в 60 на 60 и есть в метр двадцать на 60 в двух вариантах. Она смотрится как натуральный камень. Сдалека вообще идеально, даже и сблизи. Имеет такой слегка коричневастые прожилки с бежевым, но и при этом серый. То есть коричневым ламинатом или паркетом вообще отлично смотрится. Быстренько покажу ящики. Тут у нас просто ящики для чего-либо, обратите внимание, смотрите, вот там вот сверху, вот эта вот часть, это у нас для сервера, то есть мы выделили посредине квартиры вот такую полку сверху для установки Wi-Fi или дополнительных вещей для интернета, то есть там можно это все законнектить и спрятать. Также у нас интернет разведен к телевизорам в каждой точке получается у нас три точки интернета по квартире и плюс вот эта вот вещь которая в этом шкафу а также из того что мы добавили у нас вот такой вот здесь винный шкафчик а с то что мы делаем можете посмотреть на других квартирах как это все называется но я в описании в любом случае в ютубе есть описание и там я указываю все материалы которые использовались в квартире чтобы вы много не задавали вопросов, не спрашивали, что найти. И вот такой вот тоже ящик с подсветкой для бокалов. Что я тут, наверное, не рассказала, не показала, наверное, все рассказала, показала. Варочная, стандартная, как мы тоже все ставим. Здесь ящики у нас такие же выдвижные на пушек. Ой, в коем-то веке, честно, я даже не знала, что кто-то нам поставил. Ничего себе. Вот это поворот. Честно, это обычно до этого нам вилки ложки в мебельщик не ставил, а это видно, видно что-то пошло не так. Так, иду дальше, показываю сначала, наверное, гостиную, а потом пойдем опять, начнем с коридора и с гостевого санузла. И получается, вот это у нас зона гостиная. Снимаю для вас специально размерчики. Ширина 3,90. И вот до кухни, если добить, до кухни до вот этой вот части. Видно? У нас выходит 3,80. Вот 3,80 на 3,90, да, я сказала. Вот такая у нас зона кухни-гостиной. Тут у нас обеденный стол со стульчиками. Вообще, квартира эта проектировалась. Сейчас я вам не могу показать, во-первых, уже за окном темно, во-вторых, сегодня ужасный туман, и вы все равно ничего не поняли, даже если было бы светло. В чем была вообще задумка идеи? Мы могли бы стол и диван расположить как угодно, куда угодно. Но почему стол стоит именно на этом месте? Первая задача была поставлена такую большую площадь делать однокомнатной, это бессмысленно. Поэтому мы разбили на зоны, добавили много функционала. Но так как у нас два окна, пришлось комнату, которую сейчас я вам буду показать, она же кабинет, она же может быть детская, она же может быть гостевой, пришлось отгородить стеклянной перегородкой, которую мы обычно делаем, ну, не с алюминия, а мы теперь поставили с металлическим. Сейчас я расскажу, дойду туда, покажу. А, почему? Потому что, когда вы вот тут сидите, Кушайте. Получается, вот с вот этой зоны, с вот этой зоны, э, если вот там отодвигать шторы, я вообще думала сначала жалюзи повесить, но по факту пока решили шторы. Короче, э, через стеклянную перегородку из окна полностью открывается вид на Днепр. Это 16 этаж э, на Новопечерской веже. Просматривается, ну, вода и все это красивое там. Получается, это у нас восточная часть. То есть у нас там восход солнца. Очень красивый вид. В связи с этим был поставлен так стол, чтобы зона кухни-гостиной не теряла ощущение, что это какое-то закрытое, замкнутое пространство, отделенное от окна. Плюс стеклянная перегородка этому поспособствовала. Покажу новые стульчики. Понятное дело, что эта ткань может быть уже и не новая, но многие ее еще и не ставили. Ткань называется, это вроде бы Африка или Кения. Что-то связано с Африкой. Я вам сейчас добавлю в описание. Прикольно смотрится. Гусиная лапка. Есть ассортимент разных оттенков. Синим, бежевым, коричневым. Что хотите. И обратите внимание, эти стулья у нас с ножками цвета венги. Они под наш ламинат. Ламинат сейчас я тоже добавлю в описание. Это производитель немецкий, MyFloor, не помню название, но добавлю. Цена его была что-то порядка 500-600 гривен. Причем этот ламинат, кстати, является влагоустойчивым. То есть он не водоустойчивый, а влагоустойчивый. Если вы налили воду, и она быстро убралась, ну, в плане того, что Производитель говорит, что в течение суток, если убрать воду, то он не разбухнет. Если обычно ламинат залить водой, то он типа сразу разбухает. Этот якобы держит до одних суток воду. Но мы не проверяли, слава богу, и, надеюсь, проверять этого не будем. Переходящая знамя картина художника, девочки, которая рисует. Две уже были проданы с квартирой. Одна осталась, так что вы можете купить квартиру и купить отдельно картину. Картина не входит в стоимость квартиры, потому что это отдельный арт-объект. А если вы хотите, чтобы под ваш объект нарисовали картину, я оставлю опять же ссылочку в описании имя девочки. Пожалуйста, можете у нее спросить. Так, идемте дальше. Начнем все сначала. Идем теперь в коридор. Итак, мы в коридоре. До этого... Я постараюсь найти сейчас видео или фото, как тут было до. Это была огромная, большая, бесполезная комната с одной колонной по центру. Мы выстроили вот эту стенку слева. Это газоблок. Я его забываю, забываю. Сделали в ней вот такую вот нишу. Специально для ключницы. Такой подвесной шкафчик. Обратите внимание, снизу тоже подсвечивается пуфик. Могу вам сказать, что мы его нашли за а, тысячу с копейками гривен в вот этой центре. Пожалуйста, пользуйтесь бесплатно. А, наши зеркала с подсветкой. Вот такую сделали нишу под ключницу. Опять же, домофоны, это все как у нас стандартно идет. И с правой стороны, тут вообще была, я же говорю, конфигурация, вот, вот такая вся ломаная. А, мы сделали вход в санузел, причем мы могли сделать огромный санузел, но мы так выгородили, чтобы у нас получился коридорчик и там большой санузел. Плюс постирочная и остался маленький кусочек под маленькую гардеробную для вещей на входе. Она небольшая, но в любом случае в нее можно зайти. Здесь оставили место под гладилку, для пылесоса, для какого-то хлама, для коробок под обуви и для верхней одежды. Я считаю, что такая вещь на входе это must have. Опять же, лайфхак, как это называется. Короче, идея э, в плане того, что э, все наши перегородки, которые мы делали до и которые мы сделали здесь, они были либо с алюминиевого профиля, либо с э, металлического. Э, здесь у нас в конце уже была полностью готова квартира. Мы вылезли за бюджет, сказали «Все, никаких больше металлических перегородок, мы тебя покупать не будем». То есть мне оставалось здесь, и дальше я покажу в постирочной, как она выглядит. Нам насчитали 50 тысяч гривен на вот эти, э, эта часть, это где-то э, порядка 25 выходило, и так где-то 25. Сказали, нет, такого не будет, есть 15 тысяч гривен, вперед из песни. Э, нашла на Вияре, это вообще делается для, шкафа, для шкафов купе. Вот такой вот тонкий профиль, он, конечно, тут с волосатыми боками, графитовый цвет. Короче, вот эта вся история нам обошлась где-то ну, до 15 тысяч э, с э, работой материалов, Работа материала тут и там. То есть насколько мы сэкономили с 50... Вот. Берите, пользуйтесь. А, и э, из того, что мы еще добавили э, в этой квартире, так как квартира в белых цветах, ну, кое-где там у нас есть э, такие фиолетово-серые стены, Зону, где больше всего, всего трутся телесами, вот эти все углы и стены до э, санузлов мы сделали с декоративной штукатуркой. Что с ней может быть? Ее можете мыть, можете чесать все что угодно. Единственное, что, как ее можно повредить, это отбить. То есть, если вы что-то будете заносить, вы можете отбить углы. Но в любом случае вы никогда не затрете ее как краску ее не надо перекрашивать. Вот, поэтому на входе декоративная штукатурка, это у нас китайский шелк, белый цвет, стандартная, ничего такого выдумывать, придумывать не надо. Идем в гостевой санузел, он у нас сразу после гардеробной. В гостевом санузле свой теплый пол, у нас теплые полы и в коридоре, и на кухне, и переходим, вот о чем я говорила, коридор, мне, в принципе, ничего не мешает тут пройти. Но я-то небольшая. Короче, у нас проход такой же, как и в дверях. Это 75 сантиметров, вот эта вот часть. Получилось с правой стороны у нас встроить сушку со стиралкой. И с вот этой стороны у нас висит огромный бойлер на 150 литров. должен он греется. И у нас тут есть закладные полностью под фильтра, помните, я в начале видео говорила, для обеспечения во всей квартире хорошей, во всей квартире хорошей воды, там да, вроде я правильно сказала. Там вы можете установить, вообще изначально мы планировали поставить, но, как обычно, over budget называется. И что, мы в гостевом санузле, Гостевой санузел большой, с двумя рукомойниками, с огромной душевой. Сейчас скажу вам размер его. 2,7 у нас длина. И 1,8 у нас ширина. То есть 2... Получается 2,7 у нас длина вот этой вот столешницы, опять же, которая имитирует камень. Это искусственный камень. Тут мы установили две раковины. Обратите внимание, какие симпатичные смесители Гроя. Такие под классику сделаны. И вообще задумка в интерьере, я бы сказала, данной квартиры. Конечно, опять же, я посмотрела у одного там, не знаю, у кого у какого дизайнера. Мне понравились вот эти лепестки, которые сделаны из полиуретана. Вроде бы это арак-декор. Не буду брать. Я не помню, но мы или их используем, либо что-то чуть-чуть дешевле. Такие же молдинги и на стенах. Это полиуретан. Опять же, с этой стороны у нас полностью везде выполнена такая же венецианская, это не венецианская декоративная штукатурка в стиле китайский шел. А с левой стороны у нас все в плитке, в серой под камень. Смотрим тут, тут у нас... Обратите внимание, можно конем гулять, мое любимое выражение. Какая у нас большая душевая кабина. Сейчас я вам ее замерю размеры, чтобы не быть сказочницей. У нас получается ее ширина 82, а длина ее 1,4 получается 1,4 метра на 82. Тут у нас встроены смесители скрытого монтажа гроя. Дополнительно поставили речи, чтобы обмыть подмыть трапики. Эту идею я тоже взяла абсолютно с другой квартиры, которую я видела в интерьере. Мне понравилось, что вот так стекло разделяет две зоны, но главное, чтобы это стекло не было ну, как бы не резала эту поверхность. То есть, что у нас с посветкой, ее такой длинный бар, и э, мы это заделали герметиком, герметичный шов. А, что могу сказать по вот этой перегородке, я смотрела в смете, она где-то у нас вышла порядка 90 тысяч, вот Это стеклянная конструкция. А, что, санузел я показала, унитазы, э, как обычно, у нас Велероинбок, плана Велероинбок, мы сейчас пойдем в хозяйскую я покажу раковины. Это наш производитель Украина Мираджо. Э, какая коллекция. Добавлю в описание. Не сильно дорого, но очень прикольно выглядит. Есть нарекания по поводу вот этих заглушек. Э, оно красиво смотрится, но благодаря, благодаря им почему-то плохо стекает вода. Как вариант, можно использовать без этих заглушек, то есть вода будет нормально стекать без проблем. Вот видите, она сейчас стекает. Теперь мы сейчас поставим заглушку. И видите, вода набирается. Хотя я не думала, что эта заглушка стоит, чтобы ее набиралась вода. Поэтому задумка это типа заглушка такая. Чуть 10% осталось. Так, на телефоне 10%, бежим дальше. Короче, про раковину я рассказала. Бегом-бегом, идем в кабинет и в хозяйскую комнату. А, ребята, боже, не уделила зоне дивана пару слов. Новые поставщики диванов у нас. Цены Честно, бомбически. Сейчас, наверное, я придумаю какой-то код-пароль. Боже, даже не знаю, что придумать. Давайте будем писать типа VEJA16, чтобы я понимала, откуда эти диваны. Потому что мы работали до этого с другими поставщиками. Если вы хотите контакты вот этих ребят, пишите «Я хочу диваны как на VEJA16». Я вам дам контакты, где это можно заказать. Вот такой диван, это не раскладной. У нас там он вышел где-то… 20, ну плюс-минус копейками, в зависимости от категории ткани. Если мы говорим, вот сюда переходим в кабинет, это у нас аналогично похожий диван, но он уже раскладной. Он там что-то до 25 тысяч. Ну, ребят, честно, но ну, за такой комфортный диван в форуме просят реально 50 тысяч. Ну ладно, ну 40 точно не подходит. Поэтому пишите, дам контакты, можете заказывать классные себе протестила мне понравилось ткань цвет добавлю цвет один из моих любимых фиолетовый и это у нас э, комната она же кабинет она же гостевая она же все что вы придумаете рабочая комната может быть также когда появится ребенок детской у нас ширина ее четыре с половиной то есть ширина длина, ну неважно четыре с половиной на два с половиной метра места тут очень много даже если диван разложится, тут по-любому останется место для прохода, для стула рабочего и огромная рабочая поверхность для реально большого компьютера. Это у нас идет на захват полочки выдвижные. Там комодик и тут мы еще добавили вот такой вот шкафчик, что увеличивает пространство и добавляет такой воздушности у нас. Это высокая антресоль, которая идет с подсветкой. И такая полка для книг, либо для декора, тоже с такой вот боковой подсветкой. Опять же, выведены, э, выведено место под телевизор. Многие там пишут, зачем, уже никто не смотрит. Согласна, я тоже не смотрю. Но есть люди, которые э, смотрят. Вот лучше сделать, чем ну, уже потом не доделаешь, не переделаешь. Если кого-то напрягает черный э, прямоугольник на стене, можно повесить картину или постер, или что угодно, и закрыть это все. Это проще, чем, ну, потом человек захочет тут телек, а мы уже его никак не добавим. Все. А по этой комнате все понятно. Вот по следующей комнате мы потеряли материал, От, как съемки, квартира была еще в декабре. А монтируем мы уже практически год прошел с переездами, поездками в другие страны. Мы потеряли видео поэтому я сейчас дописываю голосом спальню в спальне получается у нас полноценная двуспальная кровать стоит метр восемьдесят. обратите внимание на изголовье эти кровати мы все делаем на заказ и мы делимся контактами то есть через нас вы можете спокойно заказать аналогично подобные кровати мы вообще все кровати практически всегда разрабатываем под дизайн у нас э, никогда нет кровати купленных в магазине хозяйская спальня она же master bedroom имеет свой гардероб и свой санузел с ванной это раньше была большая комната из-за того что квартира имеет всего два окна было много в глубине квартиры темной части в связи с этим появилась идея создать два санузла две гардеробных ну и все что мы сейчас имеем поэтому хозяйская спальня Прекрасно получилось со своей гардеробной. А, глубина ее порядка трех метров, а ширина ее в районе метра двадцать-метра тридцать. И а, санузел тоже вытянутой формы получилось поставить а, ванну полноценную метр восемьдесят на семьдесят пять -э а, большую а, тумбу с двумя умывальниками. Ну, естественно, унитаз. И с правой стороны у нас получилось на входе сделать огромный шкаф для э, вещей может быть как личных, так и постельного. Полотенец это очень э, круто, потому что квартира имеет максимальное количество э, мест для хранения. Также тумба, которая под э, умывальники там все ящики выдвижные. И кучу кучу всего можно положить но ну все ребят я возвращаюсь обратно в кадр концовочка у нас была поэтому смотрите дальше квартиру у нас вышло порядка где-то 700 800 долларов квадратный метр все видео обзор когда подходит к концу, потому что надо уже бежать дальше, показывать квартиры. Квартира эта выставляется на продажу. Хотите, пишите в директ, можете купить, пока еще она есть, и жить в ней. А, все, спасибо еще раз, что досмотрели до конца. Обязательно подпишитесь на мой канал. У нас еще куча квартир. На следующий год там вообще их целый вагон, то, что мы будем делать. И у нас много интересного, того, чего мы вам в следующем году готовим. Вот. И могу сказать? Все, спасибо, я откланялась, пошла дальше. Все, всем пока-пока.